Упала стоимость рубля, он немножко обесценился. Ну, на 30%. Посмотрите, мы, на 3, на 30%. Вот смотрите, мы а, раньше продавали товар, который стоил 1 доллар. А получали за него 32 рубля. Мы продали товар, нужно ну, да. деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличили. Вот смотрите, мы а, раньше продавали товар, который стоил 1 доллар, а получали за него 32 рубля. Мы продали товар, нужно uh -huh. деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличились. Доллар 83 цента. Что на них купишь? В этой стране обалденный обменный курс.